Полное служебное торможение применяется в исключительных случаях и только для полной остановки поезда. На входном горит желтый. Вот, обратите внимание, сейчас специально для киносъемки мы создали такую ситуацию. По правилам нужно было провести ступенчатое торможение. Однако некоторые машинисты не тормозят, надеясь, что выходной сигнал откроет. Это уж по меньшей мере лихачество. Выходной красный. Тормозите. Теперь поможет только полное служебное торможение. При этом давление в магистрали за один прием снижается на 1,5-1,7 атмосферы. Включается вспомогательный тормоз. Песочница. Такое лихачество может плохо кончиться. Хорошо, если не проехал красный сигнал.